Слава Украине, привет всем от Полонского С кем поведешься, от того и наберешься Это немножко видео, знаете, небольшое видео О том, какие союзники у России И что от них можно ожидать И вообще, что это такое, да? Вот, ну, с север... у нее союзников-то всего двое Северная Корея... Северная Корея и такие относительно, да? Северная Корея и иранцы Ну, Северная Корея там просто клиника Мы ее даже не будем обсуждать, все очевидно а вот иранцы, да, расисты их показывают как таких идеологических партнеров, очень накачанных, прокачанных идеологически, верующих, скрепных, особенно скрепных и так далее. Да. Напомню, что до 1979 -го года Иран был нормальной страной. Я ни разу, ни два вывешивал видео, как там одевались женщины прекрасно, как они выглядели. была абсолютно нормальная страна, пока не пришли эти религиозные мракобесы. И просто сделали из Ирана кусок трэша, кусок лайна. Да, так вот, насчет их религиозности и прочего, и прочего. Значит, интересный момент. Сейчас в Нью-Йорке засняли внучку религиозного лидера Ирана Хаменаи, да? Это, человек, это, это самый большой авторитет у них в Иране который, значит, заставляет женщин носить паранжу, вот этот весь жут, эти жуткие платья в пол и так далее, и так далее. давайте посмотрим на его внучку в Нью-Йорке. Сейчас я специально найду, я, правда, на улице немножко тяжело, найду видео с ней и поставлю в описании к данному ролику. Так вот, она ходит по Нью-Йорку, понятное дело, что с непокрытой головой, с отличной прической, ну то, что она ездит на хорошей машине, это такое дело. Платье прилегающее выше колен, с голыми плечами, как нормальная женщина. В то время как ее семейка тиранит тех иранок, которым не посчастливилось сбежать из этой жутковатой страны, которая она стала после 79 -го года. И вот они там вынуждены ходить в паранже и вкушать все прелести там, что там у них забитие камнями практикуется. Я не в курсе дела, вы мне расскажите, да? кушает, как там оно положено, вот, то есть, знаете, еще раз говорю, что вот эти все религиозные забабоны, они для кого, кто, скажем так, для кого закон, ну кто у кого, кто малограмотен, кто, скажем так, мало соображает и так далее, а у кого есть вся власть, у кого есть бабки или кто там внучка иранского религиозного лидера, то можно и одеться. Нормальное коктейльное вечерное платье, прошвырнуться по нью-йоркским барам, побухать, естественно, алкоголь у них же запрещен, а побухать, конечно же, и вспомнить всех идиотов и, скажем так, простофиль, которые верят свято ее дедушке. Все будет Украина!